17 година 30 хвилин. Це вечір. Це вечірка. Як відомо, середа, це маленька п'ятниця, тому ми наближаємо вам вікенд. Тримайтеся на зв'язку, Лавіка, Містер Сані і стартап-шоу на М1. І, і ребрика з і... навиками каліграфічного письма. Чому Кеті Холмс не взяли на головні ролі у таких фільмах, як Банда Нью-Йорка та Привид Опери? Один вопрос, легкий вопрос, Два. Победителі і множество подарків, і все це прямо здесь і сейчас. И дальше продолжаем. Про дружину Интересно. Тома Круза. Да, давай просто вспомним, что девушка и в своей жизни сложного делала. Да вообще, как ну, ей приходилось по перше она народилась, так? А затем, потом, среднестатичная американская семья, навчання и так и инше. И вот она учится, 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 причем вот такая паенька была. Прилежная девочка, учится в католической школе. Длительный период времени а, она старается все же учебу ставить на передовую, так сказать. Но приходит нас из школы, вмыкает телебачение, и что там бачит? не спокойно. В, в школьные годы вместе с подружками Кэти посещает один из кастингов, проходит и становится действительно такой моделью, фотомоделью. А, достигает множества успехов, получает очень много наград, а, зарабатывает первые Дефилю, свои деньги. И к 17 годам просто понимает, что эта профессия все же не для нее, потому что она хочет развивать себя и дальше. И, что и она тут делает? начинается она. вины, потому еще в 1997 году она снимается в клевом фильме под названием... Это был режиссер Энга так, и это криженый ветер. А потом... А потом все же фейлы. К сожалению, жизнь жестянка. И она иногда бывает черная, иногда белая. Все это меняется. И у Кэти провал. Потому что ее ставят на роль Баффи. И она отказывается. Она не завершила еще к этому времени школьные свои годы. Она решила завершить диплом. А она отримает другой фейл. Потому что ей запрошиваются на роль в фильме «Банды Нью-Йорка». В начале «Призрак оперы». И она тоже, к сожалению, не проходит кастинг. Потому что Режисер почему-то в ній відділ болі взрослої персонажа. Холмс не могла якраз пробитися на вершину слави як мріла, але у 2005 році все змінюється, тому що запрошується на головну одну з головних ролей у Бетмен початок. І як відомо, це надпопулярний фільм. Причому там е, також суперзірковий склад артистів. В результаті цей фільм заробляє більше 400 мільйонів баксів. Вона отримує свої кошти і становиться суперзірковою красою, яка за часом одружується на Томі Крузі. Ну что, знаешь, этого не знать просто невозможно. И иероглифы – это удивительная штука, потому что профессионально их трактовать могут очень э, И тому те, те люди, которые потрапляют, например, в китайцев. или Японию, там с иероглифами на потилице або ж на руках, над ними так смеются местные, они смотрят, там, например, написано «Як я люблю котиков» або что-то чудернацкое, правда ж? Да, но знаешь, вот есть уже в мире осознанная раборука с навыками каллиграфического письма, и думаю, что она пишет действительно что-то в тему и правильно. Но, Вона вміє писати тільки декілька іерогліфів, а точніше аж один. І при цьому має назву Gaken. Це японська компанія розробила цей прилад. Він дозволяє малювати красиво маркером просто по папері. Це три платформи, три плато, які дозволяють рухатися спеціальні руці, тобто дуже схоже на справжню руку. І на аркуші паперу ви можете якраз малювати подібні літери або ж іерогліфи. Друзи, наставь час вы наугад себе за уважение заходи на НСКФС, win one, M «M1 тебе братье правильную ответь, и вот ромуйте чашку-то запасковидной с кофе в одному и прямо зараз. Питание, давай! Так, давай. хочешь, ты хочешь вопрос, да? Ну получишь ты его. Как называется программа, которая проецирует макияжное на неподвижное человеческое лицо? Первый вариант. Selfie Connect. Второй вариант. O mode или третий вариант. Вариант Luxury. Кстати, oh God. касательно последнего приложения, оно совсем скоро должно выходить. Ты помнишь, мы наверное, рассказывали об этом. Это одесские наши ребята, стартаперы, которые да, приходили и говорили о том, как в реальном времени можно изменить а, все же лицо. Но это не совсем то приложение, о котором сейчас спрашиваю. Час пригадать, еще ведь в у нашей студии М1. Сегодня мы запытывали наших суперзерок, что такое Кукисы. Кукис. Ну, это пирожники. Ой, это такие вкусняшечки, вкусняшки, вкусняшечки к чаю, да. Производное от слова «кукиш». В телефоне у меня есть такая графа «очистить кукис». Когда вот что-то не получается, ты хочешь зайти на сайт, а тебя говорят «кукиш». Мы э, придумывали с вами, как из заброшенного помещения сделать креативное э, такое апгрейдинговое пространство, и об этом говорили с нашим гостем. Для того, чтобы что-то хорошо сделать, э, особенно что-то неординарное и нестандартное, для начала ты должен сделать это сам когда есть желание, интересы, страсть к чему-то, можно разобраться в наше время абсолютно во всем. Цикаво, что Лайка загадала сама ця, не, да, например, Шанель No. 5 от <фит> самой Шанель. А завтра у 14.30 мы поворачиваемся, как завжди традиционно, у студию, для того, чтобы спілкуватися с вами и представлять новые новинки. Так. Будьте с нами в 2.30, включайтесь и подключайтесь к хорошему настроению на М1. Счастливо вам! бай.